Всем доброе утро. Мы тут с Артемием. В общем, вчера он начал жаловаться на боль в горле. Ну и так покашливать прям начал. Поэтому один раз сходил в садик, он теперь сидит дома. Так вот. Вроде, знаете, ничего не предвещало. Но с таким кашлем как-то не хотелось его вести в сад, чтобы он там хрипел, кашлял, ну и как бы других детей заражал, скорее всего. Мы уже приехали на наш район, и сейчас нам надо будет зайти в пятерочку, кое-что докупить по мелочи. Тёма, пропусти. И сегодня мы заходили с утра в библиотеку, посмотрели там всякие подготовишки, развивашки для Тёмика, для Синика. Ну, в общем, надо будет во второй половине дня идти, потому что они работают только с 12 часов, сейчас они закрыты. Ну и вот когда за Синей поедем забирать, тогда и зайдем в библиотеку, узнаем, какие у нас там варианты, остались ли свободные места. Да, сейчас вот так вот машины почему-то делают. Некоторые опускают полностью, а некоторые опускают только задние. Ну, поднимают передние. Ну, так, типа, прикольно. Фишка такая, модно. У нас тут куча арбузов, и каждый раз перекатывают тележку от одной вот этой вот станции арбузов к другой. Но я покупаю арбуз в пятерочке, там намного дешевле. Что бы тебе еще сделать? Да. Мы тут зашли в фикс прайс, но у нас особо новиночек никаких нет. Вот такие вот кронштейны только появились. Вот такие вот смешные парные носочки есть. Котики. Тут вот такие котики. Угу. Такой вот ополаскиватель для ирригатора, по-моему, Силкомед появился. Тоник для волос появился за 79 рублей. Это вот для жирных волос, это от выпадения. Вот. Смягчающие ванночки для ног по 79 рублей есть. Новый гель для стирки Супер Мама. Универсальный гель. Ну, не написано, что он гипоаллергенный. То есть непонятно, подходит ли он для деток или нет. Вот такие вот средства для посуды появились. С Тёмиком сходили в библиотеку, узнали по поводу кружков. В общем, там есть для нас интересные вот эти вот кружки по поводу подготовки к школе, и логопед тоже там будет интересно. Ну, вроде как преподаватель такая опытная, ее все хвалят. Будем думать, принимать решения. Потому что, ну, разница особо небольшая в садике по цене и по цене вот здесь в библиотеке, то есть где-то в 1000 рублей. Но мне кажется, что здесь, конечно, будет получше заниматься, то есть он будет на другой территории, более серьезно будет подходить ко всем заданиям, к учебе. Думаю, что мы, скорее всего, его сюда в библиотеку отдадим. Пока еще набор есть. А Роса у нас тут просто надрывается. А сейчас мы идем за Арсентиком забирать его. И Лёш тоже должен подъехать. Мы вместе уже поедем домой.
Погода у нас сегодня теплая, но завтра обещают дождь. Сегодня такое прям солнышко, но гуляют тучки под дождем. Артемий завтра рассчитывает пойти в садик, но неизвестно, как у него будет самочувствие, потому что если у него будет кашель, конечно, мы его не поведем. У тебя уже как, получше, нет? А? Получше. Ну, мы его отпаиваем чаем, полощем горлышко. Все делаем, да, Тёмик? Молодец. Братики встретились. Забрали Арсентика, говорили, он сегодня плакал после дневной прогулки. Думал, что ему уже надо домой. Нет, туда не надо. По лесенке давай. Держись только руками крепко. У тебя лягушка, да? Лягушка у тебя? Мы уже приехали домой. Уже тусуемся на нашей площадочке. Тёмка тут лазит. Тиня тоже начала осваивать паутинку, но Тёма его постоянно трясет, но непонятно на самом деле, нравится Сине или не нравится. Хороший тоже хочет туда. Нет, не хочешь? Хочешь? Ну, ты сам давай. Показывай, как ты умеешь. Не надо там лазить. Где Сеня? Сеня! Я отправила Тему с Сеней искать шишки. Посмотрим, далеко ли они уйдут. Хорошенька, ты с ними? Вообще еще не ругаешься у нас. Играешься у нас так. Что, собачку упустили, да? Не погладили? Хотели собачку погладить, а она им не далась. Убегала от них. Ничего, домой придете, Тасика можете погладить. Нагладить его, он будет очень рад. Шишки искали, не нашли, да, Сень? Ни одной шишки нет. Ни одной. Зато вон яблоки висят. Да, яблоки висят. А у Тёмы с Сеней в садике растут сливы и алыча. И прям нормальные такие сливы, вкусные.
Каждый родитель, по-моему, проходит и съедает по сливе. Оп. Анка корошка кушает у нас. Огурчик ел, рис в носу. Вай. Молодец. Тёма, полощи над раковиной. Человек спать хочет уже. Еще 8 часов нет, а человек уже спит. Вот что значит не спать днем. Да, сладкий? Полощи над раковиной. Тём, я тебе еще сейчас налью. Давай, показывай. Теперь все внимание тебе, Арсей. Опа! Нашел? Давай еще. Опа, молодец. Все, ребятки, будем уже сегодня с вами прощаться. Мы тут укладываемся. Пожелаем всем хорошего дня, хорошего вечера и всем до завтра. Пока-пока. Пока-пока.